В этом видео вы увидите, почему некоторые светильники не просто источают свет, а являются настоящим искусством, которое перепродается на аукционах и завистливо подделывается. Какой светильник прыгает на заставке Pixar, какой светильник был вдохновлен размышлениями о женской груди и какой светильник постоянно брал с собой во все поездки Уинстон Черчилль. Ну и еще увидите много красоты и отдохнете взглядом. Так что давайте начнем нашу дизайн-терапию. Миллионы лет все живое на Земле зависело от солнечного света. Все приличные живые существа просыпались на рассвете и засыпали на закате. Никто и не думал выпендриваться и нарушать эту природную гармонию, пока однажды в древние времена какой-то умник не начал использовать факелы для освещения темных пространств. Затем в Древнем Египте и Древней Греции появились масляные лампы, где использовался фитиль и масло для создания постоянного пламени. Кстати, всем нам известная лампа из сказки про Аладдина работала по такому же принципу и была предназначена для освещения. В Древнем Риме и в средневековой Европе начали использовать свечи из пчелиного воска и животного жира. В начале 19 века в Европе и Северной Америке стали обзаводиться газовыми светильниками, а к середине 19 века начали приобретать популярность керосиновые лампы, которые были более дешевые в эксплуатации благодаря дешевизне керосина. В 1870-х была изобретена лампа накаливания, которая стала первым массово производимым электрическим светильником и стала быстро заменять газовые и керосиновые светильники в домах. В 1895 году Луи Тиффани, американский художник и дизайнер, который был сыном основателя знаменитой ювелирной компании Tiffany, основал свою компанию Tiffany Studios, где создавались уникальные лампы и витражи Тиффани, которые стали символом декоративного искусства конца 19 и начала 20 века. Тиффани разработал и запатентовал особую технику обработки стекла, что позволило создать стекло с переливающимися цветами и текстурами. Одной из ключевых особенностей ламп Тиффани является использование свинцовой пайки для соединения кусочков цветного стекла. Каждый кусочек стекла вручную вырезается и соединяется свинцовыми полосками, что позволяет создать сложные и детализированные узоры. Лампы Тиффани часто иллюстрируют мотивы природы, такие как стрекозы, цветы, бабочки, павлины и другие элементы флоры и фауны. Они стали практически символами эпохи Ар-Нуво и по сей день остаются популярными среди коллекционеров и ценителей искусства. Подлинные лампы Тиффани являются редкими и дорогостоящими предметами, стоимость которых может достичь сотен тысяч долларов на аукционах. Поэтому, если вы найдете такую на блошиных рынках или винтажных рынках, то осмотрите ее очень внимательно. Вдруг это та самая лампа. В 1907 году в Венеции Мариано Фортуни, выдающийся испанский художник, дизайнер и изобретатель, вдохновленный театральными прожекторами и штативами для фотокамер, изобретает свой знаменитый напольный торшер. Фортуни создал светильник с регулируемым абажуром, который обеспечивал мягкий, рассеянный свет. При этом конструкция лампы позволяет направлять поток света в нужное место и не слепить людей. Этот светильник быстро становится революцией в мире сценического, а потом и интерьерного освещения. Сейчас лампа представлена в разных отделках: в серебре, в золоте, в бронзе. Смотрится такой светильник невероятно стильно, подходит в самые современные и минималистичные интерьеры, и невозможно даже помыслить, что ему на самом деле больше 100 лет. Цена на этот торшер-шедевр может достигать десятков тысяч долларов, что подчеркивает его статус культового предмета в истории дизайна и искусства. Еще одной из самых известных и элегантных работ Мариано Фортуни является лампа Шахерезада. Это лампа, вдохновленная восточными сказками «1001 ночь». Она была разработана в начале 20 века, в 1920-х годах, и сочетает в себе элементы венецианского и восточного стилей и доступна в различных вариантах отделки. Например, это могут быть шелковые абажуры с геометрическими и флористическими узорами или стеклянные абажуры с декоративными элементами и орнаментами. Лично мне нравится самый простой вариант из шелка без узора, и это однозначно самый лучший вариант освещения для интерьера в стиле арт-деко, потому что форма светильника для этого стиля подходит просто великолепно.
Сегодня эта люстра является ценным предметом для коллекционеров и любителей искусства. Лампа, которая была изобретена и запатентована американским инженером Гаррисоном Макфадином, называется Banker's Lamp, также известна как Emerald, впервые появилась в 1909 году и с тех пор стала одной из самых узнаваемых настольных ламп благодаря своему характерному зеленому стеклянному абажуру и латунному основанию. Он создал ее для компании Emerald, название которое происходит от слов Emerald – изумруд, и light – свет. Зеленый цвет абажура выбран не случайно. В начале 20 века считалось, что зеленый цвет уменьшает усталость глаз при длительной работе с документами и текстами. Это делало лампу идеальной для банковских служащих, юристов и других профессионалов. Она быстро завоевала популярность среди офисных работников и стала символом элегантности и утонченности в офисных интерьерах начала 20 века. Ее часто можно было увидеть на столах банковских служащих, бухгалтеров и библиотекарей. А еще она часто появляется в фильмах или телесериалах, где требуется создать атмосферу классического офиса с историей или библиотеки из первой половины 20 века. И вот представьте, среди засилья зеленых ламп, самой известной из которых была лампа банкира, все остальные старались на нее походить, появляется вот такая загогулина – Best Light Lamp, которая была разработана Робертом Дадли Бестом в 1930 году. Best Light Lamp считается одной из первых британских ламп, созданных под влиянием модернистских течений Баухауса, и эта лампа стала символом британского модернизма. Ее конструкция позволяла легко регулировать угол наклона в любую сторону, что делало ее очень удобной в использовании, и можно было использовать ее как настольную, так и настенную. Но есть и напольные варианты. Уинстон Черчилль использовал лампу Best Light в своем офисе во время Второй мировой войны, а исторические записи свидетельствуют о том, что Черчилль таскал эту лампу с собой в свои многочисленные поездки по миру. Это значительно увеличило ее популярность и добавило ей историческую значимость. Сейчас, спустя более 90 лет, лампа Best Light все еще производится и остается популярной благодаря своему универсальному и нейтральному дизайну. Она находится в постоянных коллекциях музеев, таких как Музей Виктории и Альберта и Музей дизайна в Лондоне. Одно из творений автомобильного инженера Джорджа Карвардина – это самая известная настольная лампа, которую вы 100% видели и которая присутствует на рабочем месте почти в каждом доме, ну или ее ближайший родственник – это Angle Poise. Его знания в области механики и пружинной техники привели его к созданию уникального механизма балансировки лампы, который обеспечивает ее гибкость и стабильность. Благодаря этому у лампы появилась возможность регулировать угол наклона и плафона, и ножки, не перекручивая всякие вентили и гайки, а просто двигая ее легким касанием руки. Механизм балансировки лампы стал настолько новаторским для своего времени, что оказал значительное влияние на дизайн осветительных приборов и до сих пор используется в некоторых современных светильниках. Лампа Angle Poise была запатентована в 1932 году и изначально предназначалась для использования в промышленности, но ее функциональность и элегантный дизайн быстро сделали ее популярной и в домашних интерьерах, а также в офисах. Такое лаконичное и концептуальное визуальное решение покорило сердца многих и сделало эту вещь культовой в истории предметного дизайна. Дизайнер Якобсон вдохновлялся механизмом лампы Angle Poise и разработал свою, очень похожую версию, которая стала известна как лампа люкса GR, которая прыгает на заставке Pixar, и мультик, про которую вы можете вспомнить. А знаменитая лампа Tertial из IKEA тоже была создана под, так сказать, вдохновением от оригинала, но собрана из более легких и недорогих материалов. В 2009 году лампа Angle Poise была включена в серию почтовых марок, посвященных британскому дизайну, наряду с такими иконами, как автомобиль Мини и красная телефонная будка. Не все знают, что лампа Angle Poise есть и в большом размере в качестве напольного торшера, и с таким объектом уже играют
профессионалы. С помощью нее можно видоизменить восприятие объемов интерьера, изменить высоту потолков и уменьшить размеры окружающей мебели. Ле Корбюзье, великий архитектор, экспериментирующий с композицией, формой, объемом, в 1949 году придумал свой настенный светильник для проекта Unité d'Habitation в Марселе, одного из самых известных его зданий, построенного между 1947 и 1952 годами. Ламп де Марсель – это настенная лампа с двумя подвижными соединениями и вращающимся креплением к стене, что обеспечивает лампе гибкость и удобство использования. Этот светильник оснащен алюминиевым абажуром, и свет в плафоне идет с двух противоположных сторон, что позволяет направлять свет как вверх, так и вниз, создавая как прямое, так и рассеянное освещение. Поэтому этот светильник можно крутить как угодно и использовать абсолютно в разных ситуациях. Читаете ли вы книгу, хотите акцентировать внимание на картине, или вам нужно подсветить и зонировать обеденный стол. Ламп де Марсель остается популярной и сегодня благодаря своему неустаревающему дизайну и функциональности. Современные версии лампы производятся компанией Nemo Lighting и остаются верными оригинальному дизайну Ле Корбюзье. Лампа часто включается в коллекции музеев и выставок, посвященные дизайну и архитектуре. Ее дизайн высоко ценится как пример идеального сочетания формы и функции, а сам светильник не просто светильник, а важный элемент архитектурного и дизайнерского наследия. Еще одна культовая лампа, лампа Жиль-де, была разработана французским инженером Жан-Луи Дамеком в 1950 году. Дамек создал ее для своей мастерской, поскольку ему нужен был прочный и гибкий светильник, который мог бы выдержать суровые условия работы на производстве, а шарниры которого были бы устойчивы к влаге, грязи и пыли. Название Жиль-де происходит от инициалов создателя. Лампа быстро завоевала популярность благодаря своему утилитарному дизайну и очень интересным регулируемым суставом. У лампы потрясающая и очень атмосферная стилистика, которая подойдет в индустриальные интерьеры, интерьеры в стиле лофт, для стилизации под стимпанк, ну и вообще для создания атмосферных промышленных интерьеров, что и делает ее иконой индустриального дизайна. Современные версии этой лампы выпускаются в различных цветах и размерах в виде настольных ламп или напольных торшеров, сохраняя при этом оригинальный дизайн. Светильник, который многие видели, но, я уверена, считали современным, вот такой светильник. Тетин. Вообще, Тетин – это серия светильников, которая еще называется «Черная серия», была задизайнена в 1950 году. Серж Муи, французский скульптор, считал люстры того времени слишком вычурными и сложными. Ему хотелось чего-то более игривого, поэтому он и создал серию черных металлических светильников для любителей и почитателей женских сись, которые по форме напоминают женскую грудь. Название Тетин происходит от французского слова, означающего «сосок» или грудь. Лампа была разработана в послевоенную эпоху, когда хотелось забыть про ужасы войны, веселиться и резвиться, когда дизайнеры активно экспериментировали с формами и материалами, и идея создания лампы с абажурами, напоминающими форму груди, была тем самым смелым шагом, который отражал одновременно и дух времени, и юмор создателя. Вот такие вот шуточки у дизайнеров. Светильники этой серии можно найти в виде люстр, торшеров и бра, и у них очень функциональные шарниры в основании каждой ветки. Культовая лампа Артишок была разработана датским дизайнером Полем Хеннингсеном в 1958 году. Лампа состоит из 72 медных листов, расположенных в 12 рядов по 6 листов в каждом. Эта конструкция обеспечивает рассеивание света под разными углами, при этом создает мягкое и равномерное освещение без бликов. Хеннингсен разрабатывал лампу таким образом, чтобы под любым углом зрения смотрящий не смог увидеть сам источник света. Лампочка не воздействует напрямую на сетчатку глаза и не раздражает его. Идея в том, чтобы лучи света отражались и преломлялись от пластин и мягко обволакивали пространство. Это обеспечивает мягкое и комфортное освещение и делает лампу идеальной для использования в общественных и жилых пространствах. Первоначально лампа изготавливалась из меди, но позже стали доступны версии из нержавеющей стали и окрашенного алюминия.
Артишок Lamp считается иконой современного дизайна и часто используется в различных проектах по всему миру. Дизайн лампы артишок отражает принципы модернизма и функционализма, где форма следует за функцией. Лампа не только красива, но и высокоэффективна в своем назначении. Многие, думаю, увидели в ней люстры и светильники из Икеи, такие как серии Nappa. Да, Икея часто вдохновляется знаменитыми и культовыми дизайнерскими работами, и Артишок Lamp не исключение. Теперь вы знаете, откуда артишоки в Икее растут. Еще один светильник, про который все думают, что он сверхсовременный, а он-то на самом деле прямиком из 50-х, это люстра 2097. Вдохновением для этого объекта явно послужил стиль барокко и рококо с большим количеством вензелей, завитков и розеток. Решив совместить традиционные формы и элементы модернизма, итальянский дизайнер Джино Сарфатти придумал такую невероятную люстру, оставив провода лампочек специально на виду, не скрывая, а дополняя ими общую композицию. Люстра была разработана в 1958 году и выпущена под маркой Arte-Luce, одной из ведущих итальянских компаний по производству осветительных приборов. В 1973 году Arte-Luce была приобретена очень известной компанией Flos, которая продолжает производить и продавать люстру 2097 до сих пор. И да, интересная особенность всех творений Джино в том, что вместо названий они имеют номера, скромные номера. И данная люстра у него идет под номером 2097. Люстра выпускается в двух основаниях, с 30 и с 50 лампочками, что позволяет выбрать подходящий размер для различных пространств, от небольших комнат до больших залов. А современные версии люстры 2097 могут быть оборудованы энергосберегающими лампочками. В связи с этой игрой современного и классического, в связи с этим контрастом стилей светильника, его можно использовать в абсолютно разных интерьерах и до сих пор, спустя столько лет. Вот что такое хороший дизайн. И, конечно, эта люстра включена в коллекцию многих музеев дизайна и искусства, таких как Музей современного искусства в Нью-Йорке и Музей дизайна в Милане. Революционный прорыв в истории светового оборудования совершил Энтони Донато в 1961 году, когда появляется первый в мире трековый светильник. Изначально такие системы направленных светильников на шинопроводе создавались для общественных пространств, галерей, музеев и магазинов, где необходимо было выделить светом определенный объект, акцентировать на нем внимание, и потом, когда развеска объектов искусства сменится, а витринная выкладка обновится, можно было изменить направление света. Со временем проектировщики поняли, что использовать треки можно и в жилых интерьерах. Они интересно дополняют световые сценарии и делают атмосферу дома более разнообразной. Позже Энтони спроектировал 32 разнообразных дизайна для таких технических светильников, но, конечно, сейчас они очень сильно уже видоизменились. Первые трековые светильники были довольно просты. Рельсы и сами подвижные светильники были сделаны из металла, и в качестве источника света использовалась обычная лампа накаливания. Современные же системы используют более легкие и прочные материалы, такие как алюминий или пластик, а лампы накаливания сменили на светодиоды, подарив системам более высокую энергоэффективность, длительный срок службы и разнообразие в интенсивности и цветовой температуре. Еще трековые светильники стали минималистичными и изящными. Их можно не только монтировать поверх потолка, но и встраивать заподлицо в потолок или подвешивать шинопровод на тросах, как мы делали в нашем большом проекте в Орегоне с очень высокими потолками. Можно совмещать треки со щелевой вентиляцией и использовать магнитные крепления для легкости перемещения и подключения спотов. А сейчас появились совсем микрорешения, которые смотрятся практически незаметно и очень элегантно. Они могут изгибаться не только по радиусу, но и вообще в неведомой зюзе. И все это благодаря тому, что в 1960-х годах был вот такой вот инженер, как Энтони Донато. Братья Кастильони были известными дизайнерами и основателями итальянской компании Flos, которая специализируется на производстве осветительных приборов. В 1962 году они хотели сделать домашнюю версию уличного фонаря и создать светильник, который можно было бы использовать для освещения стола или зоны отдыха, при этом не устанавливая его непосредственно над поверхностью. Габаритные размеры этой лампы позволяют это сделать, но на картинках она, конечно, кажется
маленькой. На самом деле в большинстве помещений она будет прямо под потолок, и ее нужно именно проектировать, планировать в пространство, а не спонтанно покупать. Это не привычный торшер над креслом для чтения чуть ниже человеческого роста. Нет, это очень большой светильник. В нижней части светильник имеет небольшое основание из мрамора, которое весит 65 килограммов. Это основание и удерживает плафон и ножку. Чтобы арку было удобнее передвигать, в этой части сделали отверстие, установив в которое палку можно перемещать светильник. Необычное решение с использованием дуги, нависающей над объектом, глянцевая металлическая поверхность плафона, интересное основание – все это делает арку легендарным. И этот светильник появляется во многих фильмах, сериалах и телешоу, подтверждая свой статус современного искусства, и, естественно, он включен в коллекции многих музеев дизайна. В 2022 году компания Floss выпустила ограниченную серию ламп арка с основанием из кристалла в количестве 2022 экземпляров, каждый из которых пронумерован и имеет гравировку, подчеркивающую его уникальность. Но и стоит эта лампа, конечно, как настоящее произведение искусства. Ну или как первый взнос по ипотеке, кому какое сравнение ближе. Еще одна лампа от компании Floss, которую называют Мерседесом среди ламп из-за ее стильного и престижного вида, это лампа с перевернутым абажуром, создающая эффект отраженного света. Ее также можно спутать с чем-то очень современным, а ведь она тоже из 60-х годов. Она была разработана итальянскими дизайнерами Ахилле и Пьером Джакомо Кастальони, которые хотели использовать прозрачный пластик для создания чаши, которая служит диффузором света. Однако при нагревании пластик деформировался, и они переключились на использование стекла, но не простого, а из мурана. Верхняя часть лампы состоит из алюминиевого отражателя и прозрачного стеклянного рассеивателя, который можно наклонять для настройки угла освещения. Такая конструкция обеспечивает непрямое и отраженное освещение, создавая мягкий и рассеянный свет. Floss продолжает выпускать лампу Tachia с различными обновлениями, включая версии с LED-освещением и диффузорами из современных пластиковых материалов, таких как метакрилат, который не деформируется при нагреве. А что, если сделать светильник, имитирующий затмение, подумал Вика Маджестрети. В 1965 году разработал уникальную настольную лампу Эклис с вращающейся внутренней частью, с помощью которой можно регулировать яркость подачи света. Лампа состоит из 3 полусфер, одна служит основанием, вторая – неподвижным корпусом, а третья – внутренним поворачивающимся экраном, который позволяет регулировать интенсивность света, обеспечивая как прямое, так и рассеянное освещение. Через 2 года после этого светильник выиграл премию в области промышленного дизайна «Золотой компас» в Италии и занял свое почетное место в истории интерьера, расположившись в экспозициях всех ведущих музеев мира. Лично мне она напоминает игрушку-неваляшку из детского сада и кажется очень милой. Еще один культовый и очень игривый светильник появился в мире дизайна в 1967 году и был разработан братьями Кастальони под вдохновением от собачки Снупи из комиксов Чарльза Шульца. Обтекаемый алюминиевый рефлектор напоминает нос этой собачки, а мраморное основание добавляет элегантности и устойчивости. Оригинальная модель была оснащена электронным диммером, что было невероятной революцией для 1960-х годов. Лампа Снуппи стала символом итальянского дизайна 60-х и до сих пор остается популярной благодаря своему игривому и в то же время элегантному виду. Одна из моих самых любимых серий светильников, которые, несмотря на мою любовь к ним, я никак не могу применить в наших проектах, это вот такая серия. Все потому, что они настолько шикарные и даже гениальны, что хороши сами по себе, и, на мой взгляд, они подходят, может быть, только в совсем шаловливые пространства. А у нас клиенты не такие хулиганистые. В общем, это лампочка с крыльями, создающая иллюзию летящей лампочки. Лампа Лучелино была создана знаменитым немецким дизайнером Инго Маурером в
в 1992 году. Название «Лучелино» является игрой слов, соединяющей итальянские слова «luce» – свет и «uccellino» – птичка, что в буквальном переводе означает «свет-птичка». Вдохновением для создания лампы послужила простота и поэтичность обычной лампочки, к которой Маурер добавил крылышки, чтобы создать иллюзию легкости и полета. Лампа состоит из, собственно, самой стеклянной лампочки и из крыльев, сделанных вручную из гусиных перьев и прикрепленных к латунной основе. Красный провод добавляет визуальный акцент и символизирует связь между техникой и искусством. Лампа может быть настольной или настенной, в зависимости от модели, а в 2002 году появилась еще и версия в виде люстры и торшера. Еще одно замечательное произведение того же немецкого дизайнера Инга Маурера называется «Порка Мизерия». Создал он это произведение в 1994 году, и название светильника переводится с итальянского как «черт возьми» или «черт побери», что, собственно, передает эмоциональную суть предмета. Порка Мизерия – это эффектная и смелая люстра, которая выглядит так, будто посуда только что взорвалась и на миг замерла в воздухе. Люстра состоит из разлетающихся кусков тарелок, чашек и столовых приборов, которые хаотично подвешены на металлических стержнях. Этот светильник создает впечатление мгновенно замороженного взрыва и вызывает сильные эмоции у зрителя, будто Пайпер из «Зачарованных» остановила момент. Каждая люстра Порка Мизерия изготавливается вручную, что делает каждую из них уникальной. Процесс создания одной люстры занимает около 10 дней. Люстра выпускается в очень ограниченном количестве, и каждая из них является настоящим произведением искусства. Из-за этого Порка Мизерия считается коллекционным предметом и высоко ценится на рынке. В среднем цена на эту люстру начинается от $50 тысяч США. Еще одно прекрасное произведение искусства того же автора – это люстра, состоящая из нержавеющей стали, термостойкого матового стекла и множества листочков японской бумаги, которые можно персонализировать. Называется она Цитель-Ц. И название это происходит от немецкого слова «цитель», что означает «записка» или «листок бумаги». Это название отражает основную идею лампы, которая позволяет каждому ее владельцу создавать собственные сообщения и рисунки на листочках, прикрепленных к лампе. Маурер был вдохновлен идеей предоставить возможность кастомизации, чтобы в каждом доме, в каждой семье светильник был разный. Любой член семьи может написать свое сообщение на листочке, нарисовать рисунок, а может быть даже повесить фотографию. Еще эту люстру можно прекрасно преображать к праздникам, придумывать семейные традиции, связанные с ней, например, записывать желания и ждать их исполнения, вместо того, чтобы выпивать пепел в шампанском. Кстати, что вредно для здоровья, не делайте так. Эта люстра хорошо встает там, где требуется акцентный элемент, который также служит и средством самовыражения, а еще объектом, вокруг которого начинаются очень интересные разговоры с гостями. Такой светильник не просто функциональная вещь, а искусство и пример того, как дизайн может стать интерактивным и персонализированным элементом интерьера. Существует несколько версий лампы Цитель-Ц, которые отличаются размером и количеством листов бумаги. Еще были выпущены специальные цветные издания, которые стали коллекционными предметами. Вдохновением для этой лампы послужили рабочие лампы, часто используемые в мастерских и гаражах. Простота и утилитарность дизайна были ключевыми элементами, которые немецкий дизайнер Константин Грчик хотел перенести в более элегантный и универсальный продукт. Получилась многофункциональная лампа с крючком, позволяющим использовать ее в различных ситуациях. Она изготовлена из полипропилена, что придает ей легкость и прочность, и оснащена удобной ручкой, которая также служит вешалкой и обмотчиком для кабеля. Mayday можно использовать как настольную лампу, подвешивать ее за ручку, ставить на пол или использовать как переносной фонарь, а длина кабеля составляет 5 метров. Еще одна потрясающая коллекция светильников – это Guns Collection. Филипп Старк создал эту коллекцию в 2005 году как его собственный социальный комментарий о насилии и войне. Лампы символизируют связь между светом, то есть жизнью, и оружием, то есть смертью, подчеркивая противоречивость человеческой натуры и общества. Абажуры этих светильников выполнены из черного шелка с золотистой внутренней поверхностью, за счет чего создается очень теплое и уютное освещение. Часть доходов от продаж Guns Collection направляется на благотворительные цели, поддерживающие борьбу с насилием и защиту прав человека.
Люстра, которая в народе вызовет лишь один комментарий «фу», пылесборник, является еще одним произведением искусства и выглядит настолько интересно, что глаз от нее оторвать невозможно. А лично мне кажется, что это больше похоже на бизе под потолком. Это люстра из относительно последних дизайнерских экспериментов Марселя Вандерса «Цепелин». Металлический каркас люстры с подсвечниками обтянут специальной светлой тканью, прикрепленной в центре нижнего основания стеклянным шаром с множеством граней. Люстра создает ровное освещение в окружающем пространстве, поскольку ткань отлично пропускает свет, задерживая при этом яркие блики, и очень приятно для глаз. А свою известность люстра приобрела благодаря контрасту классического и современного. Еще одна люстра, которая только в 2010 году вышла на рынок, но уже стала любимицей многих – Vertigo. Она была создана французским дизайнером Констанс Гуссе в 2010 году. Ее все чаще и чаще можно встретить в каком-нибудь современном интерьере с парижским настроением. Светильник выполнен из ультратонких полос полиуретана, соединенных прутьями, что позволяет ему плавно колебаться при малейшем движении воздуха, создавая впечатление парящего облака. А акцентные тонкие металлические прутики добавляют динамики и графичности интерьеру. Диаметр этого светильника может достигать 2 метров, что делает его идеальным для больших пространств, особенно когда нужно наполнить большие объемы. Да, иногда это очень большая проблема работать с большими пространствами, и это совершенно не легче, чем с маленькими, а иногда даже и сложнее. Дизайнер Борис Климик создал Brocky's Memory Lamp, черпая вдохновение из своих детских воспоминаний о воздушных шарах. Эта лампа напоминает надувной шарик с веревочкой, что вызывает ассоциации с беззаботным детством и радостью. Одна из самых интересных особенностей Brocky's Memory Lamp – это ее интерактивность. Чтобы включить или выключить свет, нужно потянуть за веревочку, свисающую с лампы, что добавляет элемент игры в использовании светильника. Но этот светильник может быть подключен к стандартному электрическому выключателю на стене. Brocky's Memory Lamp доступны в различных цветах и размерах, а шарики могут быть установлены как на потолке, так и на стенах и могут использоваться как одиночные элементы или группироваться в композиции, создавая очень интересные световые инсталляции. Еще один очень яркий подвесной светильник в нашей подборке – это светильник от Тома Диксона, который называется Melt. Своим цветом, фактурой и формой этот светильник напоминает расплавленное стекло. Отсюда и название Melt, что значит расплавленный, хотя некоторым этот светильник напоминает изображение глубокого космоса. Светильник изготовлен из поликарбоната с применением технологии вакуумной металлизации. Технология вакуумной металлизации включает нанесение тонкого слоя металла на поверхность поликарбоната, что придает светильнику его уникальный внешний вид и вот эти вот интересные оптические свойства. Эта техника позволяет создать зеркальную поверхность, когда свет выключен, и эффект расплавленного стекла при включении. Том создал целую серию света с таким названием, состоящую из нескольких типов светильников разного цвета. Такой вариант отлично подойдет, если хочется добавить акцентного освещения и привлечь внимание к определенной зоне, ведь эти светильники можно рассматривать бесконечно и видеть все новые и новые образы. На канале уже вышли ролики про культовые стулья и культовую посуду, поэтому если вам интересна эта тема, обязательно ознакомьтесь с ними, ссылки будут в описании к видео. А если вы хотите подготовиться к предстоящему ремонту или глубже разобраться в нюансах профессионального дизайна интерьера, приглашаем на наши курсы. Все ссылки есть в описании к ролику. Заходите на сайт, выбирайте себе подходящую программу и записывайтесь на ближайший поток. Пишите в комментариях, про какие еще культовые предметы вам было бы интересно узнать. И, конечно, поддержите это видео лайком и подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали. До новых встреч, всем дизайн,